столько нив прошел, подняться не успевших, ты столько встретил сел, разбитых и сгоревших, окопы в два ряда, зловещие зорницы, и это никогда не может позабыться. Ты столько помнишь ран, то легких, то глубоких, ты столько помнишь стран, то близких, то далеких, пустые города. Ты видел сквозь бойницы, и это никогда не может позабыться. Ты столько знал ночей, тревожных и кровавых, и ты терял друзей на трудных переправах, пролистаны года, страница за страницей, и это никогда не может позабыться. Пилипенко! Спит, что ли, глухой старый? Швидше, швидше, хлопцы. Давай, давай. Давай. Ванина ко мне! Пилипенко прибыл. Младший лейтенант Ванин прибыл. Что случилось? Да вот пулька в воду. А вообще, зачем вам собака? Как зачем? Тоже нашли занятие. Уж хоть бы собака, А то щенок какой-то шелудивый. Вот именно. Да и лает на марш вовсе не Но кстати. если на Пилипенковых, то кстати. Командир взвода не командует, и хоть пулька полает. Что все, Пилипенко, Пилипенко? Что, я подгонять буду каждого? Бачите, яка дорога? Бачим, яка дорога и какой командир. Что я, что? Так вот. Немцы под носом. Подтяните вы людей. Удвойте наблюдение по сторонам, назначьте слухачей. Пилипенко, смени главный дозор. А кого я поставлю? Как вы рассуждаете, старшина? Так поприставали все. Там пойдешь, если назначить некого. Ну, пойду. А без «ну» можно? Ну? Фу, никак из него хозяйственника не вышибешь. Спорит, как за пшено. Видать, у него и с пшеном были нелады, раз к нам прислали. Что, у Ананева штрафная рота? Ты же взводный, Пилипенко. Який ж це взвод? 20 чоловіків тих нога за ногу чіпляються. Ага, как будто у одних твоих чіпляются. Так у тебе 32, а у мене 23. Мои ночь в охранении были. А мої ніч копали. Но все же боевая обстановка. Та чую. Ну, значит, плохо, что сами чулы, а бойцам не внушаете. А, что ему мораль читать? Глухому хоть в ухо. Да ладно, я на сей раз сменю. Только надо бы и совесть иметь. А що, я для себе вигадую? От собаки есть? Немає. Проверял. Ну? Где Чумак? Тут був, здається. Буф, а где теперь? Вот так получается, ядрёна корень. Найди доложить. Єсть. Отставить.
Васюков, Есть, сбегай, а. есть, Заодно посмотри, как там повозка со старшиной. есть. Что, чумной ты, что? Из-за того чумака каждый день нагоняй получаешь. То він потеряється, то при построении не в свой взвод стане, то не успів пообідати, бо ложки немає, то під огнем лезе на самое убойное место. Ползи тогда, тяни его в укрытие. Так він вже 10-й раз отстає. Да, плохо у него поставлена-воспитательная работа во взводе. Да, у Ванина такого не бывает. Да, так у Ваніна нема таких чмурів. Шагай, шагай. Тяжело ему. Сил нет. А мне, думаешь, легко здесь с тобой топать? О, Васюков, ты не за этим? Ну а за кем же? Надоело толкать. И вообще это не мое дело тащиться в хвосте роты из-за этих типов. Я старый инструктор, а не ротный старшина. Отстал старшина где-то с полковыми делами. Сачок он. Слышь, Васюков, ты ординарец? Ну? Не знаешь, чего нас большака в эту грязь сунули? Слышал, я старший лейтенант говорил, что роту перекинули на фланг, чтобы заткнуть какую-то прореху. Тьфу, ты опять нас? Рота полкового резерва. Резерва. А что, он устал, что ли? А черт его знает, устал он или притворяется. Не падай. Пусть бы вы шли, а я уж сам как-нибудь. Ну да, мы пойдем, а ты в кусты. Знаем таких, знаем. Нет, ребята, я потихонечку, я догоню. Мне бы водицы испить, глоточек. Нету, а? Нет. А может, у товарища сержанта есть во фляжечке, а? Дай, будь ласков. Это не вода, водка. Ну, дай водки. Еще чего? Ну дай, может, поможет. Что дай? Что дай? Моя, что ли, фляга-то? Это старшины водка. Да обойдется твой старшина. Ну ладно. Только глоток, не больше. Не больше, только глоточек. Ну, сказал же глоток. Дорвался. Вот спасибочка. Спасибочка, товарищ ординарец. Да нет за что, его благодарите. У тебя что, кирзовки, да? Да. А у меня сапоги справные. Немецкие, правда. Но если что, пусть они тебе будут. Ха-ха! Тоже мне хохмач, будто на фронте угадаешь. Вот завтра врежет такого врат с копытами кверху. Так я же говорю, ежели Да что, ну тебя! Фу-фу! сапоги-то хорошие, нога сухая. А вот ты же на фронте-то Вот, пошел ничего тебе, ты не пошел. знаешь. Нога же сухая будет. Да не дозор. Дозор был ближе. Какого же хрена тогда он молчит? Может, сигналы проворонит? Нет, не могло быть. За сигналами я сам следил. Раскильдяй. Сидят и молчат. Бери человека и дуй сам. Кривошеев. Я. Пошли. Пельпенко прибыл. Наблюдение во всех направлениях. Понял? Понял, что тут непонятно. Только не бейся, батька не видно. Все в порядке, товарищ лейтенант. Ну? А ну, пошли. Стой. Немцы, товарищ старший лейтенант, Новость. Где Ванин? там наблюдает. Немцы за лощиной на бугре копают. Что копают? А черт их знает. Оборона видно. На бугре? Ну да. А село далеко? Какое село? Ну, это как его? Рудаки. Ах, село? Нет, села не видно. Вот тут недалеко, товарищ старший лейтенант, речка. Не очень, чтобы ее перейти можно. А за речкой горка. Вот на горке они копают. Так. А ну, слони.
Это река, до нее мы еще не дошли. Еще не дошли. Значит, получается, напротив высоты 117,0 железнодорожная станция. Да вроде так. Высота станции. Хороший бугорок, ядрёна корень, а? Ах, вот на что. Командир полка на Большаке мне говорит. Станция, станция. А я в толк никак не могу взять. Где эта станция? Вот вы захватите. Да ты что, одной ротой? А, черт. Жаль, что я не командир батальона. А давно пора бы, а? Пора бы, товарищ старший лейтенант. Тогда высоту. Знаешь, как важно полку на фланге высоту иметь. Да знаю, только силы мало. Кривошеев! А, Кривошеев отличный солдат. Я его за версту узнаю. Но Товарищ старший лейтенант, надо ударить. Копают на бугорке, охранения с этой стороны никакого. Младший лейтенант говорит, надо ударить, только быстрее. ударим. Может, сначала разведать? А то уж скажешь, разведать сплошим только. А так пока тихо, а? Так, ну, пока охранение не выставили. Ракеты ни черта не светят. Мы подползли к самым траншеям. Видно, как землю выкидывают. Васюков, Я! за ротой. Есть! А соседи? 3-й батальон вон где. А со 2-м разрыв 2 километра. Ну, подтянутся ночью. Твои соседи никуда не денутся. Ну, допустим, подтянутся. А патронов у нас хватит? То-то. А, была не была. Рубанем посмотрим. Надо сбоку зайти. Они вправо развернулись, а мы их с фланга. Правильно. Ей-богу, так в землю зарылись, что ни черта не видят. Турнем, что и не пикнут. Ладно, молчи ты. Ту-ту-ту. Так, комиссар Спилипенко, я с Ваниным. За речкой в цепь. Стой! Скорее надо, копают. Быстро, а где копают? Отсюда они вправо развернулись. Так, станция тоже направо? А мы их с левого фланга. Фу. Вперед! Перепенко, ту за мной. Васюков, что с тобой?
Куда бы его? А, вот, давай на шмотки. Брита, фриц, садись. Перевязать надо. Я б його перев'язав. Хай би подихав падлюка, як наші одні вздихають. Тихо! Ти що? Спокойно! Что, фриц, сдохнуть хочешь? Не выйдет. Цветков, бери бинты, перевязывай! Бінти на нього. Своєму Івану не хапає. Ох, я б його перев'язав. А вы поменьше трепались, старшина. А що, неправда? Що, може, тушонкой кормить будете? Мы за ним едва не до самой станции гнались. Он меня весь парабеллум разрядил. Он в полку нужен, а вы бинты, бинты. Не бачили у полку такої гніди. Вот так. Ну ладно, я пошел. Смотрите немца. А ты что в тыл не идешь? Ананин же взял на твое место Зайцева. Ну и пусть. Вообще правильно. Пойдешь, вряд ли вернешься. А тебя уж на медаль послали. Там не спрашивают. Шлют куда нужнее. А пехота, она везде нужна. Я вот до этой части в гвардейской служил. После госпиталя сюда послали. Сколько не доказывал. Так что советую дальше Санбата не ехать. Как же? Опять там сачкуют. Опять перекур устроили, но я им дам. Закиров, ты куда Вдовина поставил? В своем отделении был. Ах. Вдовина там нет? Нет его тут, товарищ младший лейтенант. Был, ты весь вышел. Конечно, могут ударить. Но теперь пусть только сунутся. Это им не на голом поле. Вот переночуешь, а утром всех раненых в тыл. К завтраку уже в медсанбате будешь. Нет уж. Не дожить мне. Да брось ты. Не дожить, не дожить. Доживешь, попадешь в госпиталь, быстро на ноги поставят. А, Васюков, ну как? Да вот в плечо. Могло быть хуже. А я уж думал, хана ординарцу. Ну что, Васюков, тебя тоже? Да я Кривошеев легко. Ты-то как? Тяжело? Вот. Попало. Где этот раскильдай Цветков? Долго его ждать надо? Он в блиндаже раненых перевязывал. Тяжелые? Не очень. Вроде легкие. Легкие. Тут Кривошеева спасать надо. Перевязал и бросил. Ну, погоди. Доберусь я до него. Ладно, потом. Нет уж. Ждать не буду. Я его научу родину любить. Потерпи немного. Кривошеев. Почему долго ждать заставляешь? Я возле раненых. А почему этого бросил? Он что, тебе легче других ранен? Я ж его перевязал. Перевязал и все. А что еще? Он же безнадежный. Молчи. Я тебе покажу безнадежно. Не смей думать об этом. Да что я, бог, что ли? У него 3 проникающие в брюшную полость, а 1 на вылет в грудь. Молчать, чтоб мне ни слова. Он должен жить, понял? Да что я против, что ли? Пусть живет. Ну вот.
Даже пульса нет, я же говорил. Все, готов. Ну что, я бог, что ли? Минуту как разговаривал. Готов. Я и без тебя дурака видел. А он не должен был знать, понял? Он должен был надеяться, что жить будет. Он же человек, а не животное. А ты при нем. Ладно. Пусть полежит до утра. Придет подвода. Отвезем, похороним. Ай-яй-яй, вот кривошею, вот кривошею. Никто от пуль не заговорен, товарищ старшина. Так він же так рвався сюди. Турнем, каже. Вот тебе и турнул. Давай, давай, швидше, швидше, окапывайся, окапывайся. Немцы ударят в траншеи, мамочки будет. Слушай, Цветков, ты с этим немцем так и не сказал, что у меня. Касательно осколочной, 2 недели санбатов. Ты первый раз ранен? 4. Ого, давно воюешь? С осени 41-го. Так ты ж молодой. Ну это как посмотреть, старшина. Ну ничего. Девушки в медсанбате на тебя посмотрят как надо. А я туда и не пойду. Так комрот и другого ординарца взял. А я к Ванину во второй взвод пойду. Ну давай. Давай, давай, окапывайся, окапывайся. Давай, давай. Чумак, це ти? Ага, товарищ старшина. Ага. Що чувати? Ну ладно. Пулеметчик знайде, що чувати? Сначала стреляли. Вон из-за того бугорка. Ага. А вражек там или кочка, черт их знает. Бил пулемет. Человек 5 перебежало и скрылось. Теперь тихо. Ни черта, они не дурни во рву сидеть. Драпанули на станцию завтра під напруй. Завтра дадут прикурить. Может завтра, может сегодня. Не вздумайте спати. Ясно. Гранати хоч є? Есть одна. А у тебе, чумак? А у меня нет. Що, хіба всі покидав? Ну да, где это он их покидал? Только в траншеи взвод догнал. Вот, возьмите. А сколько вам лет? Мне 50. 50. Бреше він. 50. Мені 46, йому 50. Ей-богу, не брешу, чтоб мне так жить. 50. Я на фронт-то не строевиком пошел. Так і не строєвиком. Ей-богу, правду говорю. Значит так. Сначала я в транспортной роте был. Там старшина строгий попался. Притираться стал. Меня и перевели в комендантский. А из комендантского, когда под раздами невправка-то вышла, меня к вам направили. А потом, кто уцелел, обратно отозвали. А меня вот, как видно, забыли. Забыли. Лучших вернули, а вот тебя забыли. 50. Ну, счастливо. Только больше не отставайте. Не, не буду. Слушай, тебя что, ранили? Плечо, как видите. Прав был тогда Цветков. Васюков! Иди, командир роты зовет. Жаль Кривошеева. Хороший солдат был. Костлявая карга. Почему сперва хороших людей косит? Есть еще
Что вы говорите? Цветкову не дам. Не заслужил. Это для Ванина. Ванин молодец. Много молодцов было сегодня. А, черт, жаль, что этот старшина со своей повозкой застрял. Что, Васюков, посидим на прощание? Ну, что стоишь, Васюков? Иди сюда. Посидим вместе, поужинаем. Обедать в Ишемет Самбате будешь. Болит? Болит. Знаешь, когда у меня предплечье перебило, полмесяца болело. Ничего, зажило к носовате. А где Ванин? Во взводе окапывается. Почему не пришел? Ты сказал, что я зову высоту замочить? Сказал. Говорит, не пью. Ну и дурак. А, ничего, нам больше достанется. Ну, держи, Васюков. Выпьешь, раз полегчает. Теперь по старшинству пью я. Ну, чтоб ты там, ну, скорее. Ты в роту. За тебя пока Зайцев побег. Комиссар, твоя очередь. Или ты не будешь? Нет, я не буду. Вот другой чудак. Я знаю. Ты жатву видишь. Точно. Пожрать я не против. Не выйдет. Это для закуси. По вашему приказанию прибыл. А, Шнейдер? Ну-ка, допроси. Он того, Суцика. Wie ist Ihr Name und Dienstgrad? Wie ist Ihr Name und Dienstgrad? Юда! Отставить! Вы что? ЧП захотели? А он что? Что? Есть же приказ по армии относительно плена. Ладно. Черт с ним. Загляни в книжку, какая у него часть. «324-й отдельный сапер-батальон, 3-я рота. Командир взвода оберфельдфебель Фердинанд Гросс. Прохождение службы, награды, группа крови, адрес семьи... Начхать на адрес. Писать не придется. Спроси, какое подразделение обороняло высоту. Was für an Abteilung? Может, не понимает? Я, смотри, из тебя переводчик, как из меня гармонист. Кулак він швидше зрозуміє. Давай спроси еще. Was für Abteilung? Ты, сыр голландский. Если ты будешь мне в молчанку играть, я с тебя в раз отбивную сделаю. Не посмотрю на приказы.
А ну-ка бей. Doch. Что? Nochmal. Шнайдер. Еще просит. Еще. Смотрите-ка. Вот те фриц. Вот сюда. Сейчас мне быстро язык развяжет. Шнайдер, ну-ка спрашивай его про высоту. Was für... Was? Schießen Sie! Du! Вот как. Schießen Sie! Стрелить требует. Schweine, alles Schweine! Schweine seid ihr! Schweine! Schießen Sie! Schießen Sie! Schießen Sie! Schießen Sie! Schießen Sie! Schießen Sie! Es war ein junges Mägdelein. Und es hieß ja Bärbelein. Ja. Es war ein junges Mägdelein. Ja. Es hieß Bärbelein. Филипенко, а ну тряхни его. Зараз. Ах ты обормот. Он же пьяный был, а мы еще. Und dreimal. Чего? Только водку извели. Мне разрешите идти? Давай. Ну, я піду до взводу. Смотрите там. Могут ночью сунуться. Есть. Чтобы тихо. Добре. А ротный наш мужик ничего. Шебутной малость. Но воевать может. Толковый, только не смелый уж очень. Не, с немцами в бою орел. С начальством. Ну, это чепуха. Чепуха? А ты видел, как он на Гриневича оглядывается? А тот хоть и тихоня, но эдак, как та Жинка. Тихо, а мужа под каблучком держит, а? А я бы сейчас с удовольствием к Жинке под каблучок. Ох, так это совсем другое дело. А где твоя-то? В Нальчике. О, Нальчике. Там, говорят, бабы характерные. Комиссар, дай бумагу и карандаш. ВЧ 35004 майору Сыромятникову. Так, Цветков. Слушаю вас. Возьми газету. Высоты 118. А это последняя сводка информбюро об освобождении Северного Кавказа. Да? Отнеси во взвод и прочти вместе с бойцами. Есть. Я скоро приду. Думал послать пару сведений о противнике. Пошлешь тут. Бормот, а не фельдфебель попался. Так. ВЧ 35004 майору Сыромятникову. Карта трофейное донесение. Занял высоту 117-0. Взял в плен обер-фельдфебеля. Фельдфебель. Я и говорю фельдфебель. Зайцев. Я. Сбегай за щапой. Есть. Ну, живей.
Уничтожено около 15 немцев. Мало 15, а? Ну, откуда 15? Сколько было трупов? Штук 8. Так что же ты, по правде нужно? А ну тебя. По правде, по правде. Все у тебя по правде. Подумаешь, трупов. А может, они с собой трупы унесли, а? Ну, зачем же фантазировать? Эх, комиссар, хороший ты хлопец, но есть у тебя один недостаток. Это какой же? Какой? Слишком ты правильный. Все у тебя правильно, неправильно. А я чихать хотел на это неправильно. Мне чтобы лучше, чтобы роте было лучше, понял? Не будет правильно, не будет лучше. Ведь кроме роты есть еще полк, дивизия, армия. Вот так. Знаешь что? Ты это вот бойцам скажи, а не мне. Я, брат, 41-й между пулями бегаю и знаю. Бойцам лучше, роте лучше. И полку, и дивизии. Ошибаешься, командир. Черта с два ошибаюсь. Вот напишу 25. Нет, 27, чтоб кругло не было. И будет правильно, понял? Пусть кто посчитает. Рядовой Щапа, товарищ старший лейтенант. А, Щапа, рванешь в Бражники с донесением. Бражники знаешь? Какие? Ну, там, где нас юнкерсом бомбили. Ага. Вот. Там разыщешь майора Сыромятникова. Вручишь, понял? Понятно, товарищ старший лейтенант. Километров 5. Ну, знаешь, не отдыхал, не спал. Не ел, но надо. Да, встретишь ротного старшину, направляй сюда. Скажи, что если он со своей колымагой не появится, я из него душу вытряхну. Понятно. Ну, раз понятно, бери документ и... Аллюр, 3 креста. Ясно. Разрешите идти? Давай, давай, давай. Ты, комиссар, говоришь, правда, неправда, правильно, неправильно. Под Невелем это было в 41-м. Дрались, помню, 2 суток. Но в батальоне ни одного среднего командира не осталось, бойцов горстка. Так я за комбата. 7 атак отстояли, а на 8-й не удержались. Ну, танками сволочь сбил с бугра. Гранаты все вышли, артиллерия кверху колесами. Ну, под вечер драпанули на Заречку. Бредем как чокнутые, ни хрена не видим, не соображаем, мало. Одурели от усталости. А тут откуда ни возьмись, командир корпуса, ну, еще какое-то начальство. И наш командир полка, подполковник Бобранов. Ну, комкор вытаскивает пистолет, так вашу раз так, расстреляю, под суд отдам. И Бобранову, начал его с грязью мешать. Он накричался, в эмку и будь здоров. Ну, думаю, сейчас еще от командира полка будет. А Бобранов подошел ко мне, когда комкор за лесом-то скрылся. Дай, говорит, мне твою руку, герой. Молодцы, стойко держались. От лица службы тебе благодарность. И еще, чем бы тебя наградить? Вынимает из кармана часы, отстегнул цепочку и протянул мне. Вот так. Мы отступили. Комкор прав. А Бобранов? А где он теперь? Месяца Бобранов 2 этот. командовал дивизией, не нашей, правда, соседней. А потом я загремел в госпиталь. А когда вернулся, его уже не было. Тоже, говорят, выбыл по ранению. А часики-то эти, когда я в беспамятстве лежал, меня волок кто-то. Их сберег. Всю жизнь себя казнить буду.
Они мне дороже ордена были. Да, хороший человек Бобранов. Но он был неправ. Неправ? Конечно. Ну? Комкор негодовал перед фактом. Он встретил отступающее подразделение. А Бобранов знал, как вы держались до последнего. Знал. И не объяснил Комкору. Не вступился за вас. Объяснишь, пожалуй, когда тебе начальство перед носом пистолетом водит. Но это, пожалуй, неправильно. Вот. Хотя я понимаю Комкора. Видишь, так порой трудно решить. Правильно, неправильно. Всю жизнь потом думаешь, так ли ты сделал. Васюков, чего не спишь-то? Да я уж и так. Давай, дави ухо. У тебя теперь новая должность. Ранбольной. Да, комиссар. Страшная эта штука. Память. Тихо. Тихо, товарищ старший Тихо. лейтенант. На станцию драпанули. На станцию. Может, закурите, товарищ старший лейтенант? Махорчики. Да, за станцию они уцепятся. Как мы когда-то в 41-м. Ну и как? Удержали? А как же? Сутки. Сутки. Как было приказано. Старшина, Да. а он что,
С вашего взвода? Так точно. Недавно причислен. Откуда родом-то? Из-под Витебска, Вишенковического района, товарищ лейтенант. Старшина, может забрать меня будете? Берите. Если вы считаете, что нас слишком много. Ну, а сам-то как? Разрешите со взводом, товарищ лейтенант. Ну что, Ванин? Вон там он. Левее тех кустиков. Ни черта не вижу. Ви теж сперва не бачили. А придивилися, хтось ворушиться. Васюков, ну-ка глянь, у тебя глаз ватерпас. Ну, видишь? Нет, ничего. Дай сюда. Закиров! Я! Тащи пулемет. Есть пулемет, товарищ старший лейтенант. Давай сюда. Готов. А ну, понаблюдайте. Есть. Ну, как? Ну как? А нічого. Не гугу. Гадство. А чего, давайте я схожу. А если что, пулеметом? Давай. Один не положено, вдвоем надо. Овсянников! Я? А ну, айда со мной. А пулемет? Не втече твой пулемет. При автомат дуй. Давай, живо. Давай, давай. Да тут это склизко. Не вертайтесь. Так, возьмите, а то. Не пуха, Ванин. К черту. Вот дурень. Что там? Ай-яй-яй. Вернулся. Ну и что вернулся? Шо? Не знаете шо? Да тихо ты! Что тут еще за псарня? Седорец. Я? Уберите. Или пристрелите в этого щенка. Да разве ж можно? Космачев. Да у меня шкурная слепота. Я ничего у траншеи не бачу. Ну, что там? Прошли вроде. Тихо пока. А пулька? Смылась куда-то. Ладно, я в конец пойду. Посмотрю, как там. Давай. Я пішов до взводу. Иди. Васюков! Черт, только что был здесь. Васюков! Здесь, товарищ старший лейтенант. А вот что. Забирай раненых. Ага. Фрица. И давай шагом марш санроту. Да, речки вас Цветков проводит. Понял? Да я хотел остаться, Давай, товарищ лейтенант. лечись. Ну, если так. Ну иди.
Есть. Иди пока тихо. Черт. Давай. Ну что лупало-то выкатил? Руку давай. Хенда давай. Жай. Как же мы потащим, а? Нет, здесь подвода нужна. Слышь, Васюков, Петров, Нестеренко, вы идите. Васюков, ну? А разве меня Ананев не до Сан-Роты посылал? Нет, только до реки. А как же после речки вы с ним? Да как-нибудь. А ну, встань! Ну что? Что, не пройти. Здесь глубоко, не знаешь? Ладно, не утонешь. Что ладно? Иди помоги. Ну ладно, пойдем. Встать! Шнель, говорят! Цветков, а ты что, обратно в роту не вернешься, что ли? Санинструктору полагается сопровождать раненых до Сан-Рота. Вот так. Стойте! Стой, Цветков! Назад! Назад, говорю! Назад! Ну что ты орешь-то? Я вам покажу текатель. Ну и дрападолы. Да. Вот сволочи, а. Что натворили? Дразнили с одного бока, ударили с другого. Чего расселись? Чего расселись, я вас спрашиваю? Почему драпанули? Почему драпанули? Я вас спрашиваю, старшина Пилипенко. Так обкружали. Окружали. А хіба мої одні дрападоли? Не твои одни.
Выкрутился как... И твои одни. И Ванина тоже. Так Ванин там, на высоте остался, а ты тут. А на кой хрен ты мне тут нужен? Что материться без толку, окапываться надо. Материться. Мало материться. Высоту надо вернуть, понял? Азартом не вернешь. Азартом. А как надо было делать? А может быть, вчера совсем не надо было лезть? Сидели, и черт с ними. Приказа на атаку не было. Лучше бы к атаке подготовились. Ты мне про атаку не дуди. Атака первый сорт вышла. А сейчас что? Думать надо. Пилипенко, я же тебе приказал. Пилипенко, остановить взвод. Какого же черта ты драпанул с ними? Так усі побігли. Видели его? Побегли. И ты побежал. За компанию. Ну вот тогда и бегай. Рядовым бегай. Я снимаю тебя со взвода, понял? Ну і сімайте. Така мені біда. Тебе не взводом командовать, а стадом овец. Тюфяк. Та вже хто є. Ну ладно, хватит. Все, снимаю. Ай. Вот тебе и рота. Довоевались. Товарищ старший лейтенант, Где Цветков? вон Куркова перевязывает. Пусть наберет раненых. Ага. Этого Цуцика и по траншеи в тыл. Есть. Да, слушай. Да? Что, комиссар? Тяжело ранен? Тяжело. В бедро и в живот. В живот. Ага. Худо дело. Ладно, отдай приказ Цветкову. Есть. Товарищ старший лейтенант, возьмите шапку. Товарищ старший лейтенант! Товарищ старший лейтенант, ваше приказание выполнил. Донесение вручил самому командиру полка. Что он сказал? Да он сказал, молодец, Анань. Лучше бы ты его потерял. Сам заблудился. Где старшина Ильичев? Да он там, где второй батальон разворачивается. У него повозка сломалась. Ой, Но я вот принес, товарищ старший что лейтенант. ты принес? Поесть сухарей. Это что, на всю роту? Да это пока, товарищ старший лейтенант. Раздать всем поровну, ядрёна Есть тварь. раздать всем поровну. Товарищ старший лейтенант, Чего? глядите. Achtung, Achtung! Nicht schießen! Nicht schießen! Hey, не стреляй! Не стреляй! Чумак. Ich bin Parlamentär! Братцы, смотрите! Кто это? Чумак? Чумак. Austausch! Gegen unseren! Dabei, dabei! Чумак. Вот как, предатель. Да какой предатель? Влип он. Шнейдера. Шнейдера! Натекать надо, растяпа. Да, утекешь тут. Когда тебя он на мушке Wir держит. schlagen euch den Слушай, Austausch von Gefangenen что он говорит? vor! Да что слушать? Чумака на фрица выменивает. Видишь, комиссар, что он говорит? Да. Скверное дело. Сволочи. Пулемет ко мне. Есть.
Пожалуйста. Чего ты в нее суешь? Сам не умеешь. Почему не умею? Умею. Он у тебя исправный. А как же исправный, товарищ командир? Какой к черту исправный? Грязью забит. Играй свой трандулет. Цветков! Тащи фрица. Ты что? Скорее! Слушай, Ананьев. Переданка. Я. Сколько у тебя человек? Где? Во взводе. 20 було, здається. Патроны есть? Трохи є. Приготовиться к атаке. Зараз? Да, зараз. Есть. Хлопцы, приготовились к атаке. Щапа, возьмешь взвод Ванина. Я? Да, что, не укомандуешь? Попробую. Ты сдурел. Ты что делаешь? Что? Как это что? Ты понимаешь, чем это пахнет? Чем? Чем? Я просто не знаю. Он еще спрашивает, чем. С ума сойти можно. Менять хочешь? Добреньким хочешь быть? Мне уже хуже не будет. А тебе? Ты приказ 2019 знаешь. Пошел ты. У меня рота, а он немцы. Думаешь, мне не жалко? Не наше это право, Костя, такого языка отпускать. Что, Чумак не человек, по-твоему? Демагогия. Он прежде всего солдат, этим сказано все. Цветков, перевяжи меня. Кровь идет. Я политработу веду, а ты за раз все на смарку. А воевать с кем? С кем воевать, ты подумал? А? Взвода по 20 человек. А вон высота. Один раз не вышло, теперь все равно. Возьму. Знаешь, Костя, мало прытко в атаку бегать. Надо еще и понимать кое-что. Жаль Чумака. Замолчи ты. Хотя, конечно, высоту вернуть надо. Проспал? Где автомат? Ты же врагу сдался. Оружие свое сдал. Размазня. Ты же должен был обороняться. Автоматом, лопатой, черком, дьяволом. А ты? А граната? Граната, которую я тебе дал. Где она? Austausch! Wir geben euch 10 Minuten! Братцы, у меня граната! Прощайте! В атаку! За мной! Васьков, назад! Береги комиссара! Есть! Товарищ Петрук! Иди, Васюков, за ним смотри. Товарищ Петрук! Иди. Мы вернемся. Мы только возьмем и... Цветков, вперед!
никогда не может позабыться.